Сейчас я туда пойду и буду смотреть, что там сегодня будет. Газовый камин. Диски там линейные, там из-под гальки вырывается план. Линии сделаны. А здесь приближенно максимально к реалистично. Дрова горят. Что сейчас прогреется, только конденсат уйдет. Разработчики добивались того, что лучше фоткать, когда вот эту шагу уйдет. Да, вот сейчас быстро. Разработчики добивались максимального приближенного горения. То есть нету, как видно, синего пламени практически. Как он прогреется, он вообще то есть, уже не желтый язык, как настоящий огонь. У нас в Крокусе, когда он стоял на росте, это вообще издалека дрова. Программируется. Интересно, что включение, выключение и так далее. По высоте пламя регулируется, есть режим МКВ, когда больше, меньше, волновой. Отражает, то есть глубина пламени больше, я считаю. Плюс только у этих газовых каминов на сегодняшний день можно отключать заднюю горелку. То есть сейчас у нас она горит, допустим, если... Везде, да, горят? В смысле не горит? Ну, вы говорите, со заднюю горелку отключать. Вот. То есть у нас языки пламени сейчас вырываются и спереди, и сзади по линию. Нажали на кнопочку, Опа. и у нас только передняя часть. Соответственно, больше экономии и меньше тепла в помещении подается. То есть если некомфортно, ну, соответственно, можно убрать сзади вот пламя. Вот сейчас покажу, как оно регулируется. Сейчас у нас стоит на своем высоко, но до единички мы опускаем его, аккуратно, плавно становится лучше. Газ, лучше магистральный баллон. А сколько он потребляет? В среднем, баллон, при таком режиме у нас стоял в Крокусе, баллон нам на 2 дня хватило, 24 литра. А, В маленький. среднем он работал, получается, сколько там, часов, наверное, по 7, по 8 в день. Считай, 16 часов, 24 литра. Да, нормально. Лучше магистральный. Не, ну понятно, в основном кто и приобретает. Имеет, да. Но зато у кого сложности с этим, с подобным газом, пожалуйста, Есть решение. есть решение. На случай резервного отопления. Ну, в принципе, да, как вариант. А какая-то мощность прописана? Прописано. По памяти не вспомню, у нас прайс-лист есть. Да, есть. Человек 10. Да, 9 человек есть.